Ну что, привет, физкультурники. Мы с вами давно не снимали видео. Как вы знаете, у нас тут был небольшой бардак. Тут войнушки устроили небольшие. Вот, поэтому как бы было немножко не до этого. Но, наконец-то, все чуть-чуть успокоилось. Можно начать обратно снимать видосы, выкладывать, радовать вас. И, надеюсь, радовать вас и продолжать развиваться. Как в спорте, как в тренировках, так и в YouTube. Итак, друзья, сегодня мы переходим к следующему нашему обучению по функциональным тренировкам. И сегодня мы с вами рассмотрим такой вид упражнения, как отжимания, самые обычные отжимания. Мы рассмотрим с вами 3 вида отжиманий, даже не так, не 3 вида отжиманий, а один вид отжимания, просто будет каждый раз чуть сложнее и сложнее. Такая небольшая прогрессия. Совершенно в одинаковой позе, постановки рук и все, что этого касается. Да? Но при этом вы должны знать уже, что, и вы наверняка это знаете, или большинство из вас как минимум, что отжиманий есть много разных. Можно узким, можно вот алмазным, можно широким, можно на одной руке, можно всякими движениями с переходами. То есть видов отжиманий как таковых есть много. Мы их не будем все рассматривать. Мы рассмотрим одно, стандартное, самое простое, но в периодизации как бы усложненное, то есть это подходит людям, которые совершенно не умеют отжиматься, с чего им начать, и люди, которые уже более-менее нормально, хорошо могут отжиматься, что им делать или как прогрессировать и как продвигаться дальше. Но, как всегда, друзья, прежде чем мы начнем, с вас лайк, подписка, обязательно какой-нибудь комментарий. Вам не сложно, мне приятно, а YouTube полезно для продвижения моих видео. Ну что, народ, погнали! Итак, друзья, первое, которое мы с вами рассмотрим сегодня, отжимание, это будет отжимание от от ящика. То есть отжимание, которое мы делаем можно сказать, в отрицательном наклоне, потому что у нас голова в данном случае вверх, но в положительном наклоне, да, но голова вверх идет, и, то есть его можно делать на ящике, его можно даже, если совсем, например, какие-нибудь более взрослые люди, там, пенсионеры, отжиматься можно даже с руками на стене. И можно также это делать с помощью обычной штанги, да, если у вас есть клетка, вы можете штангу, как вы знаете, штангу в клетке можно из дырочки, можно менять, да, вверх-вниз двигать штангу, чем выше мы ее ставим, тем легче, чем постепенно отжимаем, то человек, который не умеет отжиматься, можно даже использовать такую опцию. Поставили штангу высоко, человек на ней отжался, там какое вам нужно количество раз, или дошел до того количества раз, которое вам нужно, и потом опустили чуть ниже, продолжаем опустили, и так пока не доходим до пола. Это как опция. Но сегодня я вам покажу просто на ящике. Итак, друзья, что мы делаем? Ставим ящик. У нас тут тоже есть, как вы видите, несколько разной высоты. 70 сантиметров. Да? То есть руки чуть шире плеч. Становимся ровно, так, чтобы у нас наши плечевом суставе было 90 градусов, окей, руки чуть шире плеч, и мы отжимаемся таким образом, чтобы наша грудь и наши руки в конце движения были на одной линии, и при этом локти, друзья, локти должны уходить под приблизительно 45 градусов в сторону. Не 90, не узко, а 45. Это такой самый стандартный, самый простой способ отжимания. Да? То есть вот мы встали, спину держим ровно, руки шире плеч, 90 градусов в плечевом суставе, дошли, оттолкнулись. Окей, скажем, поотжимался ваш клиент, какое-то количество раз, дошел до нужного вам количества повторений. Можем опустить ящичек пониже. Окей, все то же самое, руки на ящик, встали, 90 градусов в плече, отжались, подняли. Окей, то есть, друзья, и главное, что нужно следить в этом упражнении, это в данном, не только на ящике, но и на полу также, что мы, когда отжимаемся, мы руки не открываем 90 градусов, она чуть припущена, приблизительно 45 градусов вниз. Не надо прямо точно, чуть выше, может 45, да, то есть приблизительно. Вот мы как делаем, как с жимом лежа, то же самое в отжиманиях. Когда мы опускаемся, линия наших рук и наша середина груди должна быть одна, руки не должны быть тут или не должны быть тут, да. И есть, как я говорил раньше, разные способы, разные вариации, но мы разговариваем с вами сейчас про самую стандартную, простую, самую первоначальную, поэтому это те вещи, которые должны в ней присутствовать, чтобы сделать правильно и проработать все мышцы как надо и все связки как надо в отжимании. Переходим ко второму варианту. Второй вариант чуть посложнее, отжимание от пола. Окей, убираем ящичек,
Итак, друзья, мы приземлились на пол, мы делаем отжимания от пола. Все то же самое, тапочки нам не нужны больше, все то же самое, как мы делали раньше. От пола есть у нас также еще два варианта. Первый вариант, если, скажем, человек уже дошел до самой низкой, теперь пора переходить на пол, но все еще чуть-чуть тяжело ему отжиматься от пола. Что можно сделать? Можно опустить колени. Как мы это делаем? Вот тут очень важно, потому что многие, друзья, делают ошибку, они становятся вот так вот просто на четвереньки и вот что-нибудь вроде этого делают. Нет, это не так. То, что вы должны сделать, друзья, это вы должны встать ровно в позу, руки чуть шире плеч, в 90 градусов в плече, и вы стоите ровно с вашим телом. Вот в этой позе вы должны опустить колени и здесь начать то же самое отжиматься. Руки под 45 градусов, локти, извиняюсь, уходят под 45 градусов, и грудь и руки, когда вы опускаетесь вниз, на одной линии. Окей, это если уже человеку как бы дошел до пола, но ему еще все равно чуть-чуть сложновато делать это движение. Но, скажем, это такой переходной, скажем так, вариант. Но если человек нормально дошел, вы начинаете уже работать от пола, даже, как бы по мне, так если он 1-2 раза может отжаться ровно от пола, это уже достаточно для того, чтобы не опускать колени на пол, а продолжать развиваться уже в отжиманиях нормально. Окей? В общем-то, как я и сказал раньше, мы стоим, друзья, да, руки чуть шире плеч, не намного, 90 градусов в плече. Держим спину ровно, не проваливаемся, не выпячиваем задницу, отталкиваемся руками от пола, чтобы лопатки раскрылись и наша спина была ровно, напрягаем живот. И отсюда опустились вниз, наша грудь и наши руки 90 градусов, и вот здесь вот мы работаем. Окей? То есть вот в этой позе мы с вами работаем и делаем отжимания. Тоже ничего сложного, все то же самое. Спина ровно, руки 90 градусов, линия с грудью и руками в нижней точке на одной линии. Как бы понятно, да? Я думаю, что тут не надо ничего еще что-то специально добавлять. И третий вариант, такой уже усложненный вариант, это отжимания на кольцах. Поехали смотреть. Итак, друзья, мы перешли к отжиманию на кольцах. Самый последний, самый сложный, продвинутый. Во-первых, кольца, надо понимать, они в свободном движении, то есть кроме простых. То есть когда мы делаем на полу или на ящике, да, вы понимаете, что у вас как бы получается закрытая конструкция. Все четко, все слажено, все углы, все напряжено. В том смысле, что как бы конструкция закрыта. Пол, ноги, руки, пол. То есть, да, у вас получается вот закрытая такой типа треугольника конструкция. Ничего не двигается в свободном движении. В свободном полете даже больше. Кольца на канатиках, они двигаются свободно. Для того, чтобы удержаться на кольцах, это надо еще понимать, надо, чтобы были достаточно сильные стабилизаторы ваших мышц, и чтобы вы могли как надо держаться на кольцах. То есть я бы, конечно, начал самое простое, это хотя бы попытаться стоять на кольцах в планке, причем стоять надо с развернутыми руками, как делают это гимнасты. Кстати, это очень важно. Почему? Потому что когда мы стоим не вот так вот, а вот именно в развернутом виде, да, то есть мы когда поднимаемся вверх, мы разворачиваем, когда опускаемся, мы разворачиваем во вторую сторону, опускаемся в отжиманиях, да, то есть у нас такое есть ротация. И это очень хорошо для наших связок, это хорошо для плеча, это хорошо для локтя, чтобы он не травмировался. То есть у него шанс травмироваться в такой позе, в общем-то, меньше, в таком движении. Поэтому очень важно отрабатывать это. То есть вы когда делаете даже те же дипс, да, отжимания макбели и параллельные брусья, отжимания как на брусьях, только на кольцах, то же самое. Выходя вверх, надо разворачивать локоть. Это сохраняет локоть и плечо наше более здоровое, чем если просто держать все время в одной плоскости. Вот, поэтому это важно. И, как я сказал, вначале я бы, конечно, попробовал просто стоять в планке на ровных руках, для того, чтобы хотя бы там по секунд 30-40, для того, чтобы просто укрепиться. Также толкаемся вперед от колец, так, чтобы лопатки раскрывались, спина округлена была, и держим спину ровно. Так, когда у вас, если вы видите, что у вас уже получается нормально, вы можете так стоять, можно начинать пробовать отжиматься. Окей? То есть спокойно, не спеша, да, встали, держим, опускаемся вниз, разворачиваем локти, то же самое, локти, центр груди и наши кольца на одном уровне. Поднимаемся вверх, разворачиваем обратно. Что-то мне там, это канатик. Окей, поднимаемся вверх, разворачиваем обратно. Причем так как я мало достаточно отжимаюсь на кольцах, я разворачиваю руки, получается, напрягаться приходится. То есть встали, да, опустились, развернули. Опустились, повернули, обратно развернули, толкнулись. Окей, это движение, как я сказал, важно.
Это вариант уже более такой сложный, но, скажем, если приобрести, повесить, где попало кольца, намного проще и легче, чем, не знаю, сейчас придумать какие-то железяки, тягать и толкать. И поэтому, как замена железу, это очень хорошая нагрузка, может классно зайти. С одной стороны. С другой стороны, просто, даже если вам не интересует железо, а вы хотите отжиматься, а вы хотите больше заниматься с весом собственного тела, то вот это как вариант для дополнительной нагрузки очень крутой. Обязательно берите на вооружение, обязательно пробуйте и делайте, и вставляйте вашу прогрессию отжимания на кольцах. Вот такое вот вышло у нас видео про отжимания. Надеюсь, не будет слишком затянуто. Обязательно делайте, пробуйте. Если вас интересуют какие-то другие виды отжиманий или просто рассмотреть разные дополнительные виды отжиманий, как просто вставлять что-то другое в тренировки и менять нагрузку на саму мышцу, с удовольствием вам сниму, с удовольствием сделаю что-то. Пишите в комментариях, пишите, что вас интересует, и мы будем с вами продолжать снимать дальше и вместе развиваться и учиться. Ну а на этом, друзья, будем заканчивать. Как всегда, с вас лайк, подписка, с меня новые видосы, и да пребудет с вами сила, народ. Пока!